доброго светлячка. Маша и медведь. Русская народная сказка. Жили-были дедушка да бабушка. Была у них внучка Машенька. Собрались раз подружки в лес по грибы да по ягоды. Пришли звать с собой Машеньку. «Дедушка, бабушка, — говорит Машенька, — отпустите меня в лес с подружками». Дедушка с бабушкой отвечают: «Иди, только смотри, от подружек не отставай, не то заблудишься». Пришли девочки в лес, стали собирать грибы да ягоды. Вот Машенька деревце за деревце, кустик за кустик и ушла далеко-далеко от подружек. Стала наукаться, стала их звать, а подружки не слышат ее, не отзываются. Ходила Машенька по лесу, совсем заблудилась. Пришла она в самую глушь, в самую чащу. Видит, стоит избушка. Постучала Машенька в дверь, не отвечают. Толкнула она дверь и открылась. Вошла Машенька в избушку, села у окна на лавочку. Села и думает: кто здесь живет? Почему никого не видно? А в этой избушке жил большущий медведь. Только его тогда дома не было, он по лесу ходил. Вернулся вечером медведь, увидел Машеньку, обрадовался. «Ага, — говорит, — теперь не отпущу тебя. Будешь у меня жить, будешь печку топить, будешь кашу варить, меня кашей кормить». Потужила Маша, погоревала, да ничего не поделаешь. Стала она жить у медведя. Стала Маша думать, как ей от медведя убежать. Кругом лес, в какую сторону идти не знает, спросить не у кого. Думала она, думала и придумала. Напекла она пирогов, достала большой-пребольшой короб и говорит медведю: «Вот смотри, я в этот короб положу пироги, а ты отнеси их дедушке да бабушке. Да помни, короб на дороге не открывай, пирожки не вынимай. Я на дуб влезу, за тобой следить буду». «Ладно, — отвечает медведь, — давай короб». «Выйди на крыльцо, посмотри, не идет ли дождик», — говорит Машенька. Только медведь вышел на крыльцо, Машенька сейчас же залезла в короб, а на голову себе блюдо с пирожками поставила. Вернулся медведь, видит, короб готов, взвалил его на спину и пошел в деревню. Шел, устал и говорит: «Сяду на пенек, съем пирожок». А Машенька из короба: «Вижу, не садись на пенек, не ешь пирожок, неси бабушке, неси дедушке». Вот какая хитрая, высоко сидит, далеко глядит, удивился медведь. Встал и пошел скорее. Пришел в деревню, нашел дом, где дедушка с бабушкой жили, и давай изо всех сил стучать в ворота. Тук-тук-тук. «Отпирайте, открывайте, я вам от Машеньки гостинцев принес». А собаки почуяли медведя и бросились на него. Со всех дворов бегут, лают. Испугался медведь, поставил короб у ворот и пустился в лес без оглядки. Вышли дедушка с бабушкой к воротам. Видят, короб стоит. Дедушка поднял крышку, смотрит и глазам своим не верит. В коробе Машенька сидит, живая и здоровая. Обрадовались дедушка да бабушка, стали Машеньку обнимать, целовать, умницей называть. Вот и сказки конец. А кто слушал, молодец.